Перекуры — это вообще лучшая вещь на свете. Всем привет! Меня зовут Лиза, я дизайнер интерьера, и это 11-й выпуск о переделке дома. Погнали! Еду в магазин печей выбирать печку. Почему мы сломали старую печь, я рассказывала в предыдущих выпусках, посмотрите, ссылку оставлю. Сегодня настало время новой печи. Я уже приблизительно понимаю, какая она должна быть. Место выбрано для нее. Осталось купить и смонтировать. Магазин с печками находится в городе Клин на строительном рынке «Стройсервис». Пойдемте посмотрим. Вообще печка подбирается изначально под объем, да, который нам необходимо обогреть. Вот. Тебе подойдет, если у тебя 60 квадратов, ну, примерно высота потолков около 2 метров, да, 2,50. Значит, у нас будет объем 130 кубов. И плюс закладывается где-то процентов 20 еще мы должны сверху взять. Это теплопотери, такие как окна, двери, все равно это, все равно нету такой герметичности, как в бане, да, то мы еще закладываем 20% на теплопотери. То есть в итоге нам еще с тобой надо добавить Минимум на 200 кубов. Ну да, а 200 с запасом. Да. И опять очень много печек, есть дополнительные какие-то фишечки, где мы можем затворки, да, что-то там покрутить, закрыть подачу воздуха, закрыть вот тут дырочки, да, где-то открыть, чтобы чуть-чуть воздух, то есть, ну, что-то типа режима тления такого будет. Ножки. Есть возможность что-то поставить, подогреться. Ну, например, это надо вот эту снимать штучку, да? Можно снимать, но она сама по себе, ну, тоньше, и можно даже не снимать. На нее, да? Да, прямо на нее ставить, то есть она... Конструкция печи предусмотрена, что она сама по себе тоньше, и она, естественно, ну, как бы нагревается больше. Ну, а так вот, скажем, по практике пользуются люди такими? Некоторые прям приходят, просят, мне вот надо вот, да, мне нужно. Ну да, это. Если электричество, например, отрубили в доме, ну, да, то все. Да. Ты ну, вообще... в какой-то СНТ, где нестабильное электричество, да. Там, ну, как бы, вот вырубили, что нам делать, да, то есть чайник подогреть, они, да, берут такой как бы резерв. Штука. Получается, чугун лучше держит тепло, да? Да, чугун, конечно, да, чугун, ну, он дольше разогреется, конечно, надо подольше будет подождать, пока это все разогреется, но он и дольше будет остывать, дольше отдавать тепло. Кроме того, можно любоваться огнем, если есть стекло. Очень многие тоже хотят, чтобы у них было стеклышко. Хочется, да. Еще тебе вот такая вот подойдет печь бахта. Вот. Хотя она здесь на 300 кубов, она очень мощная. Да, даже удивительно маленькая, но на 300 даже больше, чем вот эта вот. В чем ее особенность, расскажи. У нее очень глубокая топка, и вот как раз она относится к печкам, которые цельнолитые. А здесь, как говорится, простая и надежная, да, ничего здесь не должно сломаться, никакие. Симпатично. Да, ну, и точно так же можно дополнительные стеклышки эти там, и можно подогрев, тоже, да? То есть вот здесь труба. А да. сюда тоже можно на разный диаметр, да? Да, поставить да, на подогрев. Ну и вот эти печки, у них у всех есть возможность подключения трубы как вверх дымохода, так и заднего подключения. То есть здесь ставится заглушка, и труба уходит в стену, и ее не видно. Ты так мне ее расхвалила, хоть она и маленькая, но мощная, получается, и на 300 кубов, да, и топка хорошая, летая. Выбрала печь, через 2 недели обещали ее установить уже. А для вас у меня хорошая новость. Я договорилась с ребятами, что для моих подписчиков
по промокоду Лиза Солис будет скидка на дымоходы. Все контакты будут в описании к этому видео. Переходите, пользуйтесь скидкой. Вот остатки кирпича от старой печи. Здесь мне ребята сложили целые кирпичи, достаточно много их, которые уцелели. Вот из них мы делаем подиум для печки. Выбираем такие, которые поцелее, кирпичики, и выкладываем. Не хватило клея в процессе. Такую вот печную смесь мы используем. Выложили основание мы вот с такой кладкой. Он еще мокрый. Кирпич долго сохнет. И смесь тоже. Когда вот он полностью просохнет, я вот привезла такую щетку, хочется все-таки его подшлифовать. Возможно, даже я покрою каким-нибудь бесцветным матовым лаком. Для меня это исторический кирпич, конечно. У нас сегодня 16 июня, и мне сегодня будут устанавливать печь. Все выбрано уже и подготовлен вот этот угол для печки. Уложили кирпич, подиум сделали. Буду снимать, естественно, весь процесс. Все, мы разжигаем. Полдела готово. Ага, красавица. Вот такая печь, называется бахта. Она выходит сюда вот в чердак и на крышу. Олег, привет. Вот эту трубу чуть попозже сварю на чердаке силовую консоль. И я ее вот так немножко приподниму, да, буквально ну, на пару миллиметров, для того, чтобы был температурный зазор для расширения труб, для продольного, когда труба будет нагреваться. И вот эта труба вся будет висеть независимо. То есть ее вес не будет давить на печь. Она будет как бы зафиксирована в своем силовом кнуте. Зазоры никакие герметиком не обрабатываем для того, чтобы она была подвижная. Дым оттуда не пойдет.
собрана вся по конденсату. Соответственно, если будет конденсат, то весь окажется внутри печки. Здесь получается по периметру у нас сначала прошита плита флама. Это вот сделано, чтобы отсечь пенопласт, с которым утепление сделано. Потом 3-сантиметровый Rockwell Firebass, обязательно фольгой внутрь идет. Вот. И здесь еще будет, прежде чем я закрою крышкой, будет еще базальтовый утеплитель вокруг трубы. Ну, в общем, по-русски говоря, огнеупорная плита. Ну да. Ну тоже ее одну применять нельзя. Все применяется, как видишь, несколько материалов. Да. То есть флама вот эта по периметру, у нее такое назначение, что она как бы точку тепла распределяет по своей поверхности. Вот. А вот этот вот Rockwell Firebass, он по теплопроводности, ну, еще меньше тепла пропускает, он надежнее. Из него мы делаем вообще короба вокруг камина. Вот он такой. На стены его можно, да? На стену можно, да. И потом еще вокруг трубы будет базальтовый утеплитель. Вот получился готовый пирог. Сначала у нас снаружи идет плита флама, потом 3-сантиметровый утеплитель Rockwell Firebass, и потом вот базальтовая вата уложена, вплоть до сэндвича. Проходит труба уже через перекрытие сэндвич. Стыков никаких нету в перекрытии и не должно быть. Стыка на первом этаже. Толщина утепления сэндвича 4 сантиметра, нержавейка 430, толщина миллиметр внутренний. Все. Сейчас мы теперь вот этот вот узел закрываем также листом флама сверху, чтобы ничего не летело на наш утеплитель. Так вот. Вот. Флама. И здесь теперь, чтобы разгрузить трубу, дальше мы одеваем силовую консоль. Все, вот я ее сварил, термокраской покрасил, так, чтобы она опиралась на лаги. Одна лага вот здесь, другая здесь. И консоль кладется тоже на плиту флама, чтобы она не соприкасалась с деревом. Все. Вот так наша конструкция будет выглядеть. Сейчас я ее здесь болтом затяну и прикручу. И все, дальше собираем уже трубу через крышу. Еще полметра у тебя, да? Мы установили наконец-то печь. За один день всего лишь Олег это сделал. Спасибо тебе большое. Протерли ее от пыли. Вот ты вот важно сказал, да, что обязательно при первой топке надо... Топку, да, мы ее не стали топить на улице, потому что побоялись погоды, если пойдет дождик, и наша печка будет в растопленном состоянии, будет происходить процесс вот выгорания краски, то внешний вид не очень сильно испортится. Поэтому мы ее сейчас будем первую топку делать в помещении. Конечно, немножко задымим, но откроем окна. Так, он тоже закрыт. Ну буквально вот Да.
Сколько? 2-3 минутки? Ну, или- минут 5 пускай, А, чтобы 5 огонь минут. схватился. Да. Изотник Дальше, закрываем. да, закрываем, видишь, и сразу горение такое стало не таким интенсивным. Вот шибер, допустим, там на 45 стоит. Мгм. Когда подкидываешь дрова, обязательно шибер открываешь. Чтобы обеспечить герметизацию крыши, мы изготовили узел прохода, так называемая вклепка. Вот. Как она делается? Мы измерили угол крыши, он равен 57 градусов, и под углом 57 градусов вот в этот плоский лист на станках вкатали кусок трубы. Трубы диаметра больше, чем сэндвич. И за счет этого, когда мы эту вклепку положили на угол вот этой крыши, у нас получается, что труба вышла вертикально вверх. Внутри этой трубы серого цвета идет труба сэндвич. Короче, крыша не протечет. Протечет, и эта вклепка еще дает дополнительную жесткость. В Мгм. отличие от мастер-флеша, которые боятся снеговой нагрузки, ну и, соответственно, со временем начинают течь. Весь дом в дыму, но это нормально. Первая топка, она должна вот так вот прогореть. Мы ждем, когда прогорят дрова. И все. И дальше она не будет уже так дымить. Красавица наша. Надо ей дать имя какое-нибудь. Ну, вообще у нее имя Бахта. Я уже говорила об этом. Но можно ее назвать как-нибудь по-другому. Такая она красивая вообще. И, кстати, кирпич моментально просыхает. Он у меня 2 недели не мог никак высохнуть. Ну, тут видно, как он высох. Просто красота. В магазине печей мне предложили вот такую термостойкую эмаль, называется патина. То есть она как раз идет на черной поверхности, можно немножечко где-то выделить золотишком те элементы, которые хочется. Вот я хочу вот эти ручки позолотить, возможно, вот эту. Техникой сухой кистью. С этой техникой я знакома. Всю лишку надо где-то оставить. И сухой кисточкой мы вот такими движениями наносим. И вот они уже как-то стали более заметны, кнопочки. Я думаю, достаточно. Я ее слегка немножечко позолотила, она в целом не поменяла свой цвет. Едем сегодня на дачу с ночевкой. Как удобно, что у нас рядом дома. Сначала я поработаю на своем доме, покрашу там, надо заниматься полом. А потом пойду на дачу. Планируем сегодня вечером костер разжечь, что-нибудь пожарить. Да, Ром? Я уже нашла классных ребят, которые мне доделали террасу, там досочки забили. Саша, тебе спасибо большое. А второй человек, Федя, выложил мне кирпичи под будущую печку.
И так просто интересно наблюдать за ними на контрасте, когда люди никуда не спешат. У них перекуры существуют. Перекуры — это вообще лучшая вещь на свете. Я, конечно, сама не курю, но это вот просто... Ну, это как медитация, наверное. То есть человек вот сделал что-то, ему надо постоять, подумать и дальше продолжить. Ну, не знаю, как это вам объяснить. Короче, мне вот близко вот такое неспешность. Да, я даже вот в телеграм-канале, сейчас оставлю QR-код, там делюсь своими мыслями, вот написала черты своего идеального ремонтника. Неспешность, аккуратность и что-то еще третье у меня было. Вдумчивость, по-моему, да, вдумчивость. Вот эти 3 качества, ну, я просто успокаиваюсь моментально, все, я понимаю, что все хорошо. Человек сделает, он спросит меня, если что. Мы как бы вместе идем к результату, который мне понравится. И не будет вот этих неожиданностей. Вот, наверное, большая проблема была предыдущих ремонтников в их инициативе. Вот их инициатива, она нахрен никому не нужна. Я их всегда ругала за это. Говорю, не надо тут что-то делать без моего ведома. Если какие-то вопросы, звоните мне. 15 минут от города, и я приеду. Вот. Но нет, почему-то они не звонили мне, крайне редко, и происходило то, что происходило. Это я уже много раз об этом говорила. Так вот, возвращаясь к неспешным рабочим, я, конечно, тут не пропагандирую курение, но вот эта фраза его, когда мне Федя выкладывал кирпичи, ну, там мы думали, вот какую раскладку сделать. И он такой мне говорит, ну, ты подумай, а я пойду покурю. И я такая, вот просто вот выдохнула и поняла, что да, вот мне нужно вот это иногда, нужна пауза, да, чтобы сообразить, как, что будет наилучшим образом. И особенно вот в этом доме, вообще вот в старом фонде, да, переделки квартир и домов, это очень важно брать небольшие паузы на принятие решений. Потому что когда ты заезжаешь в бетон, ну там все понятно, как 2 × 2, там просто есть бетонная коробка, есть дизайн-проект, все, погнали. А с такими вот переделками, с которыми я работаю, здесь бывают вообще какие-то неожиданности вылазят, иногда приятные, иногда не очень, и тебе надо вот прям здесь и сейчас принять решение. Сейчас буду красить перила, ну, в цвет стен. У меня осталась эта баночка цвет сон. Не хочу, чтобы они сильно выделялись. Здесь и так такая маленькая зона и акцентная лестница. Так что пусть будут нейтральные. Первый столбик называется «Приглашение». На лестницах так обычно, у них такое название. Ну, на перилах, короче. Сначала у меня были мысли вообще прям, наоборот, яркий какой-то цвет сделать. Разноцветные вот эти перила. Ну, в целом норм. Потом я передумала.
впереди шел Финдус, позади Пэтсон. Когда они проходили мимо курятника, котенок крикнул: «До свидания, куры! Мы идем в поход в горы, потом будем ловить рыбу в озере и спать в палатке на берегу, а вам с нами нельзя». Спасибо всем за ваше внимание, за ваши комментарии, лайки. Для меня это очень ценно. Когда вы мне даете обратную связь, это придает мне сил двигаться дальше, продолжать снимать эти выпуски. Потому что ремонт — дело такое очень нервное, и не всегда есть желание все это делать, снимать. Но когда я захожу на YouTube, читаю ваши комментарии, что вы ждете продолжения и много всяких приятных пожеланий, конечно же, это вдохновляет не опускать руки, двигаться дальше. Все, на этом все. До новых встреч. Всем пока.